Я подошел спросить просто два вопроса всего лишь. Так. По какому критерию вы машину останавливаете? Это моя внутренняя информация. Я смотрю, профессиональная. вы, получается, каждую машину просто так. Если вы хотите узнать, как работает ГИБДД, устраивайтесь на работу. В смысле? Информация же открыта, наша полиция же гласная. Я не средство массовой информации. Нет, это вы первое. работник полиции. И я не уполномочен. А сейчас тут проходит какие-то спецоперации? Я не уполномочен вам. А сейчас проходит об этом какие-то рассказывать. спецоперации? На круг зайдите, я вас остановлю, спросите причину остановки, я вам все Нет, объясню. так я вас прошу просто... Почему я должен... С какого? Потому что они гласные. Вот я знаю, может сейчас вот есть... Знаете, у меня в информация. вашем возрасте интересовали женщины. Да, вы не а вас поверите. мужики в форме. У меня есть. Мне кажется, вам У меня надо к есть. сексопатологу Вы не сходить. поверите. Я не поверю, на самом деле. У меня есть Я вот девушка. в это время, в вашем возрасте, с девушками отдыхал в пятницу. Да, да. А вас интересуют мужики в форме. Мне кажется, вам нужно к сексопатологу. Вот это на YouTube выложите. И вот на него камеру наведите. Да, да, да. Наведите. Ну как? Ну, его Посмотрим, лицо уже кого известно. интересует мужик в форме ночью? Почему? Вы по себе, что ли, судите? Нет, я по вам сужу. Да зачем по мне? Я вас просто Я вас спросил. вижу уже третий раз, понимаете? Я вас спросил, почему? Я вас вижу третий раз, и вы постоянно ночью подходите к мужикам в форме. Полицейских. И задаете вопросы. Меня Нет, я написала серьезно. девушка. Меня Ночью. интересовал вопрос, по какому критерию вы останавливаете машину? Какая-то спецоперация идет? Почему я вам должен на этот вопрос отвечать? Это же спецоперация, это абсолютно гласная Вы информация. ответьте мне на вопрос. Что вы работник полиции? Может, у меня есть информация для вас? Если есть информация, пойдемте, я ее запишу. Ваша фамилия, имя, отчество, и не будете отвлекать меня от работы. Я не отвлекаю. Вы мне дадите все данные, я доложу, от кого Хорошо, я принял. с этим и я всё понял. Вы не скажете, что это идет, по какому принципу остальное. останавливаете. Я говорю то, что должен. Вот это получается беспричинная остановка. Кто вам сказал? Но у вас нет критерия, вы просто так любую Это машину... вы решили. Это логика решает. Это вы решили. Это ваше внутреннее субъективное Хорошо, убеждение. мое убеждение. Второй Так, вопрос. молодой человек, как вас зовут еще раз? Алексей. Я пойду. Можно второй вопрос? Все. Второй вопрос. Неинтересно с вами Обращение. общаться. Обращайтесь. Вы только что заставили гражданина Обращайтесь. протирать номера. Нет, подождите секунду. Обращение? Вы только что- Вы ко мне обратились? Да. Одну секунду. Давайте пойдемте, я ваши данные Нет, я не запишу. хочу. А я хочу. А я не же хочу. должен обращение Я отработать. смогу. Я устное обращение хочу Я сделать. устные все обращения Хочу записываю. обратиться к вам, чтобы Так, вы нет, подождите, не принуждали. Алексей, пойдемте, я все Не запишу. хочу идти. Я должен доложить Не хочу. руководству рапортом. Не хочу. Принесите мне служебную книжку. Не хочу. Я хочу Я обращение сделать, чтобы вы Нет, не обращение заставляли. будет зафиксировано. Да я устное Я обращение. не могу так, устное обращение. Да хорошо, это да значит, ты я не зафиксируй. отработал. Зафиксируйте. понимаете? Давайте Все устно начнем, зафиксируем, чтобы да. вы поняли. Секундочку. Осознавать Секундочку. начали. Сейчас Нет, мне вы принесут осознаете, а служебную потом подумайте, книжку. как это Подождите. записать. Может, Это вы не сможете сразу- осознаете. Это вы сейчас не Я осознаете. не осознаю то, что вы людей заставляете номера протирать грязные. Я не осознаю вообще то, что вы мне сейчас говорите. Потому что мне, во-первых, неинтересно с вами общаться, вы меня отвлекаете от службы. Вы И заставляете, никакого- вы принуждаете людей протирать номера. И что? Это незаконно. Серьезно? А, Исправить то, что нужно, это незаконно. Что исправить? Исправить то, что нужно с чистыми номерами ездить, это незаконно. Человек может приехать домой и исправить. У него есть желание, он исправляет. Вы его принуждаете. Я его прошу. Вы его остановили, Я заставили его выйти из прошу. машины. Я его прошу. Ну так вы его остановили, вы Идите уже свои номера в принудили его порядок. остановиться. Пожалуйста. И он с глубоким убеждением гражданского долга это делает. Он не обязан это делать. Вы ему это говорите? это е- Обращение. Может, давай. человек менингитом заболел, трясет. Не Ну, я не заболел. Фамилия ваша? фамилия не указал. Как это не Ну указали? я же могу, согласно 51. Я анонимки не отрабатываю. Вот, блин, а что ж делать? Всего доброго, до свидания, если у вас нет обращения. Вы не сможете, да, принять обращение? Как так? Ваша фамилия, имя, отчество, я приму ваше Иванов обращение. Иван Иванович. Контакт, документ, будьте любезны. Нет документов. Я должен удостовериться, что вы это вы, а вы не дезинформатор. Давайте с этого начнем. То бишь вы обращение не можете принять, Я если могу у человека принять. нет документов. Я могу принять Если у меня обращение. сейчас будет обращение, Пойдемте, то я у нас вашу есть... личность установлю тогда. Вы назовете мне свои данные, я запрошу Центральное автоматическое бюро, установлю вашу личность. Не хочу. Ну как, вы хотите обратиться? Конечно. Чувство гражданского Устно. долга и ничего не хотите Устно. для этого делать? Нет. Устно. Слушайте, я вот не понимаю вас. Вы Устно. точно к Понимаете психологу слово не хотите обратиться? устно? Вы знаете слово устно такое? Я к вам просто подскажу и говорю. Вы вот людей заставляете выходить из теплого Обращение автомобиля, ваше. Алексей, мы теряем время, не нужно слушать. чтобы вы... Не, Алексей, как вас дальше? Игоревич Алексей Игоревич, фамилия? не указал. Алексей Игоревич. Да. Дальше. Да, суть обращения, да? Суть обращения, да. Суть обращения. Дата рождения ваша. 89-й. 89-й год. Да. Суть Место обращения прописки. не указал. Это анонимка.
Ну, если я не хочу указывать. Ну, значит, зачем вы ко мне тогда обращаетесь? Я хочу, чтобы вы не заставляли людей в мороз выходить на улицу и протирать номера. Я Хотя с он глубоким осторожный. чувством уважения принимаю ваше обращение. На Вы этом все. приняли. Спасибо. До свидания. Не останавливайте просто так, главное.